Сейчас быстренько два слова, буквально по аускультации легких. Знаю, что родителям это очень сильно интересно, и особого там ничего сложного такого нету. Все дело в практике. Никакой теории, теория тут не работает. Теория как бы это основа, но все равно все знания у врачей, которые обладают, хорошо владеют вот этими всеми методами аускультации, это все практика. Чем больше слушаешь и разные патологии, тем ты лучше специалист в этой области. Но я считаю, что задача родителей хотя бы знать норму, то, что должно быть у здорового человека, а тут помех, я считаю, никаких нету, просто в своей семье послушать, когда ничего не беспокоит, там ни кашля, ничего. А что слушать надо, я скажу. Значит, чем слушать? Вот что я советую. Самое дешевое устройство — стетоскоп. Просто мембрана. Он предназначен для выслушивания легких. Он замечательно и там, тоны сердца, и перистальтику кишечника. Все замечательно вот этой штукой. Самое элементарное, самое дешевое можно выслушивать. Есть, бывает просто отдельно, но в основном акушеры сейчас используют, отдельная вот такая колокол или такой купол. То есть такая выемка идет. Не мембрана вот такая плоская, а выемка. Он предназначен для выслушивания шумов сердца. Ну, я же говорю, что мембрана тоже замечательно, все можно. Он как бы более ограничивает поверхность. Ну, естественно, размеры бывают разные этих всех. Но чем плохо, вот это перещелкивание, ограничитель очень быстро срабатывается. Ну, и когда держишь на коже человека устройство, оно в самый неподходящий момент где-то перещелкивается, начинаешь думать, почему я не слышу ничего. То есть не надо вот такое брать с перещелкиванием. Так, потом есть такие эти устройства с двумя трубками. Здесь они еще соединены. Это вообще мой первый стетофонендоскоп. На первом курсе купила ему уже лет сколько? 26 лет, товарищ. Но это уже игрушка, и это уже игрушка. Кстати, если покупать ребенку игрушку, лучше купить вот такое настоящее. Оно дешевле и долговечнее, и дитё будет счастливо. Две трубки, когда они, вот здесь они соединены. Если они не соединены, они друг об друга трутся, и это создает дополнительные ненужные звуки врачу. То есть они, ну вот это огромная дорога, я вот это не знаю, на шее когда носишь, так мало того, оно еще и давит эту шею. То есть вот это самая, не знаю, почему-то все ее берут, но это самая неудачная модель, которую вообще можно было придумать. Ну, вот такие красивенькие есть еще, цветные, детям нравятся. Это для маленькие штучки, для неонатолога, это совсем для грудничков тоже здесь. Но тут он еще новый, тут как бы ограничитель еще хорошо, он пока еще не перещелкивается. Вот. Ну, а моя самая главная рабочая лошадка, вот это, никто никуда не перещелкивается, все отлично слышно. Так, что еще, какие еще есть моменты? Значит, когда вставляете в уши, вот эти дужки вперед надо подвинуть. Сейчас я покажу. Конечно, если вот эти оливы будут резиновые, это будет мягче намного. Если детям покупаете, то меняйте эти штучки, если там пластмассы, сразу на резиновые. Вот так вперед немножко повернуть, тогда они получаются плотно в ушах. И вы должны так хорошо плотно одеть, что вы практически не слышали, что происходит. Когда врач вот в таком состоянии, вы ему ничего не рассказываете, он вас сейчас не слышит. Можно сюда громко что-то сказать, а тогда он услышит. И проверяйте, если у вас все-таки дома есть вот такое устройство с перещелкиванием, дужки вперед, проверьте, на каком уровне, что вы слышите, какой стороной. Этой, то есть вы услышите, вы поймете, как перещелкнуть надо. Так, вот этот момент. Дальше
Слушать взрослых особенно, ну и желательно детей тоже, сидя, потому что может закружиться голова. Если взрослого человека можно попросить глубоко дышать, и у него точно голова закружится, тут можете не сомневаться. Можно и лежа слушать, или сидя, но только не стоя. Дети, конечно, глубоко по команде, там лет, может, с 3 будут слушаться. Вот, а все-таки лучше это делать сидя. Стоя не, ну, не издевайтесь. То есть человек сидит, у него уже голова не закружится от вот этой гипервентиляции, когда он там глубоко дышит. Чем глубже, конечно, у взрослых вообще, если целый день слушаешь там 20-30 детей, а потом там кто-то просит со взрослых, то такое ощущение, как будто думаешь, что ты немой, ничего не слышишь. Потому что у взрослых намного толще мышечная стенка и звук намного тише. То есть в норме у взрослого слышно только вдох, звук ф. Вот вдыхать, а выдох вы не должны у взрослого человека, взрослый, ну, пуэрильное дыхание это когда слышно и вдох, и выдох. Именно звук ф, вот этот, если вы слышите и вдох, и выдох, это в норме только у детей, считается вообще до 3 лет, но если худенький ребенок, то это и до 10 лет бывает нормой. А у взрослого выдох не слышится, только вдох. Дальше есть такие моменты, ну вот, я раз уже сказала про звук Ф, это визикулярное дыхание. Есть еще такое понятие бронхиальное дыхание, оно выслушивается на трахее, и это в норме. И на уровне больших бронхов. Если вот этот звук Х слышно в других каких-то участках, то это уже тоже нехорошо. То есть ваша задача иметь вот такой простой стетоскоп, плотненько одевать, чтобы вы никого не слышали, посадить человека. Если у вас штучка, которая перещелкивается, значит проверили, с какой стороны у вас это дело, и той стороной слушаете. Так, человека посадили, и сидя выслушиваете. Здесь принцип такой, симметричность. Слушайте над ключицами, с одной стороны, с другой стороны под ключицами, с одной стороны, с другой стороны. Область сердца, когда слушаются легкие, практически не выслушиваются. С правой стороны можно слушать. Левая сторона у нас вся надежда на подмышки и бока. Низ, сзади, когда слушаете человека сзади, значит просите, чтобы он обнял себя руками. Лопатки уходят вперед, ребра, получается, больше открыты, и то есть там непочатый край. На легкие, сзади легкие слушать, то есть уже никаких областей сердца там уже ничего не учитывается, то есть всю поверхность слушать, только немножечко простучать. Перкуссия еще есть такое понятие, ничего там тоже сложного нет. Врачи с умным видом эти все манипуляции делают, там что-то пальчиком куда-то стучат. У маленьких грудничков достаточно просто пальцем простучать. То есть звук будет глухой над органом цельным, паренхематозным, и звонкий над легкими и над полыми органами. То есть сзади, когда вы слушаете, надо нижний край легкого простучать, до какого уровня у вас идет легкое. Ну, вы будете уже знать у вашего ребенка, где у него, то есть где у него селезенка, где печень, и чтобы ниже, ну, не надо там слушать ничего, чтобы вы там ничего не испугались. Так, дальше. Так, дальше, что у нас по дыханию? То есть основные типы дыхания. Вот чаще всего, если человек кашляет и что-то вы слышите, врач говорит, что у вас жесткое дыхание. Это значит, что врач слышит и вдох, и выдох. И это взрослый человек, это не ребенок. То есть у ребенка выдох слышится. В норме это нормально. А у взрослого, если слышно и вдох, и выдох, то это называется жесткое дыхание. Такое вот понятие есть. Есть еще такое понятие, если вдруг где-то в легких что-то где-то болит, можно предположить, чтобы исключить, есть такой шум, трение плевры, исключить плевриты, прикладываете фонендоскоп и немножечко надавливаете. Если процесс в легких, то звук, вот он очень громкий, причем это очень редкий шум,
шум трения плевры. Не каждый врач за всю свою рабочую деятельность это может услышать. Прикладывается фонендоскоп к коже, немножко надавливается. Если это шум трения, если это связано с плеврой, то звук будет намного громче. Если это процесс в легких, то звук такой же и останется. То есть вот еще тоже такой момент имеется. По поводу кашля, сейчас еще тоже два слова. Я сейчас про детей говорю. То есть кашель в глубоком сне через час после засыпания говорит о том, что процесс в легких. Кашель первые полчаса от засыпания, это говорит о том, что процесс в носоглотке. Так, еще, перед тем, как слушать, если это там, взрослый человек умеет, ну, это не ребенка высморкаться не попросите, откашляться тоже. У взрослых, пожалуйста, попросите, чтобы откашлялся хорошо, и если там продуктивный кашель, если мокрота отходит, и высморкался. У детей, ну и слушать надо, чтобы человек дышал ртом, не носом, а ртом. У детей, то есть ребенка невозможно попросить, чтобы он дышал глубоко. Поэтому, когда слушаете что-то подозрительное, несимметрично, звуки должны быть симметричные. Если вы с одной стороны слышите что-то не то, что с противоположной стороны, то детям закрывают носик. Тогда они рефлекторно делают более глубокий вдох, ну и, соответственно, выдох. И вот держать надо на этом месте, то есть с детьми там есть, конечно, нюанс. Ну, детки, которые постарше, то просто попросить, чтобы он старался глубже дышать. Так, это. Так, да. Значит, высморкались, выкашлялись и слушайте. Если все, что вы слышите на выдохе, если с двух сторон, то есть вы послушали, вы знаете дыхание своего ребенка в своей семье, у своих домочадцев, дыхание в норме, вы знаете. И тут человек начал простудиться, начал кашлять, вы слышите что-то уже и на выдохе, бывает и на вдохе. Если это по всей поверхности легких, как правило, это скорее всего обструктивные бронхиты. Если что-то локально, либо если общий анализ крови, приходите к врачу слушаться с результатом общего анализа крови, вы ему очень поможете. Помимо того, что есть простудные заболевания, в процессе легких процессы в легких могут быть еще и другой этиологический фактор. Допустим, эозинофильные инфильтраты при аскаридозе. И советуют, если эозинофилия, вы пришли, температура нормальная, а там что-то такое где-то локально булькает, то врач может предположить, скорее всего, вас на рентген отправят, и врач может предположить, что это связано с глистной инвазией. И советуют не трогать в этот момент, когда это еще пока на личиночной стадии, советуют лучше не трогать, симптоматическое лечение идет. Вот, если анализ крови нормальный, если это человек еще не лечен, это первые 4 дня и нормальный анализ крови, но в легких что-то слышно, то, как правило, антибиотики не назначаются. То есть идут меры все на то, чтобы именно в этот момент, как правило, это обструктивный бронхит. Если там все прям страшно слышно, а кровь нормальная, и особенно соя меньше 15, то тут уже идет упор на ингаляции. Если температура нормальная, ниже 37, выше 37, массажа ни в коем случае не делать. Если температура нормальная, массажи и обильное питье, прямо заливать. Вот. Ну и, как правило, выскакивают без антибиотиков такие пациенты. Если все-таки с температурой, если кровь плохая, конечно, антибиотикам надо помогать. Так, вот это. Так, если тяжело дышать, во-первых, это может быть связано и с процессом на голосовых связках. Это больше свойственно детям, так называемые стенозы. Все, наверное, слышали это слово страшное. Этого слова боятся и все врачи, я скажу сразу. То есть, если просыпается ребенок, ему тяжело дышать, если удается послушать, он не сильно плачет, то в легких будет все спокойно. То есть в легких никаких дополнительных
то, естественно, нужна медицинская помощь обязательно. Как правило, колется гормон, дышится гормоном. Ингалятор, если дома есть, выносят, пока едет скорая помощь, выносят ребенка, закутывают, даже если это холодное время года, в одеяло, и на балконе прямо с доступом, максимальным доступом воздуха, и желательно прохладного, ждут скорую помощь. Если есть ингалятор, дышат. Если в крови преобладают эозинофилы, то выбор в ингаляционной терапии все-таки ближе к гормонам. Значит, что слышите, что можно слышать? Могут быть хрипы свистящие, как свистки. Это, как правило... я сейчас вас запутаю. О простом. Есть еще такой прием. Сказать что-то с буквой «Р». Кладутся ладони на спину человека и просят, чтобы он сказал 33. Самое простое. Есть другие слова, но 33. И вы руками чувствуете разницу. Если чувствуете разницу. Если не чувствуете разницу, все хорошо. Есть еще такой прием. Так, вот это. По поводу проводных хрипов я уже сказала. То есть, если нос забит, и вы видите, то просите все-таки, если нос забит, то просите ребенка дышать ртом. Или закрывайте ему нос, чтобы он все-таки ртом дышал. Потому что проводные хрипы могут очень сильно иногда напугать. А это может быть ничего страшного. Так. Кашель до рвоты и такой приступообразный, это может быть и коклюш. И при нормальном анализе паракоклюш кровь не меняет, коклюш будет лейкоцитоз с лимфоцитозом. При паракоклюше кровь не меняется, а клиника яркая и абсолютно ничем не отличается от коклюша. Так, не хочу время тратить. Так. Еще два слова по одышке. Одышка, если человеку видите, что частое дыхание в покое, вот это уже очень... Это либо температура, либо процесс в легких. Либо, у взрослых это может быть и с сердцем связано, если изначально есть патологии сердечно-сосудистой системы, то это одно. Но сейчас, если говорить про легкие, то одышка в покое, это говорит о том, что там все забито. Надо срочно помогать. Если ребенок спит, и вы слышите, что он более часто дышит, чем обычно, это либо температура, мерите температуру, либо надо слушать легкие. Так, вот это, еще хочу сказать, что слушают кроме легких врачи еще и сердце. Сердце, кстати, человек может и сам себе послушать. Можно или лечь, или сидя. Есть 4 точки проекции клапанов. Это все в интернете можете посмотреть. То есть не должно быть никаких двойных звуков, удвоенных, никаких там шумов. То есть четко послушайте нормальное сердце, поймете, как он должен быть. А у меня еще, хочу показать, есть такие интересные пластиночки, у кого есть. Есть еще вот такие вещи. Оно, кстати, в интернете тоже я видела, есть записи. Допустим, диастолический шум. И вот набор пластинок. Просто тоны сердца. Диастолический и систолический. Вот такой наборчик есть. А есть еще комбинированные пороки сердца и врожденные пороки сердца. И вот отдельно целая пластинка аортальные пороки сердца. Вот такое. Отдельно комбинированные пороки сердца. Пластинка, целая пластинка. Врожденные пороки сердца. Митральная, то есть патология перегородки, полостей сердца или клапанов. Это, конечно, это уже другая история совсем. Явно не для людей без медицинского образования. Так. И сейчас все это подытожив. То есть вы должны, если начался кашель, если простудился, вы не должны слышать у взрослого человека выдох, а у ребенка не должно быть одышки и каких-то лишних свистов, хрюканий.
То есть слушайте в здоровом состоянии, и вы сразу поймете, то есть тут только практика, тут особых таких знаний, ну, с сердцем знаний много надо. А с легкими особых знаний не нужно. Желательно просто, чтобы была мембрана, не перещелкивающаяся. Одевайте эти штучки вперед, не назад, вот так, а вперед. Плотненько одевайте, что вы не слышали окружающих. Если перещелкивающийся только наконечник, значит, проверили, с какой стороны вы находитесь, и на ту сторону перещелкнули. Высморкались или выкашлялись, сидя, слушайте сидя, симметрично. Ну, все остальное я, в общем-то, сказала.